Производство боеприпасов мы уже коснулись. Мы знаем, что существует предприятие частного сектора, разрабатывает это проекты. Мы движемся по четырем направлениям. Я вам хочу сказать, что мы абсолютно не утратили потенциал, тот, который у нас был. Пороховое производство, как мы уже сказали, техническую документацию людей, самое главное. Мы переместились, предприятия, сюда, в зону безопасности, и они продолжают эти люди работать, продолжают генерировать как бы, задачи и реализуют их. Любая отрасль может развиваться только лишь исходя из потребностей, из задач, которые ставятся. И поэтому мы сегодняшний день ведем работу с Министерством обороны, с Генеральным штабом и просим сформулировать четкую задачу. Основная задача ⁇ сколько нужно единиц, в какой перспективе. За счет этого мы сможем прогнозировать развитие наших производственных возможностей, понимаете, в динамике. Нам нужно прогнозирование на год, на два, на три, на пять. Соответственно, под это мы будем развивать свои производственные возможности, и государство будет планировать финансирование соответственно этого процесса.